пора поздравлять с Новым годом. Просили меня Дед Морозом одеться, но, к сожалению, не получилось у меня раздобыть ничего. Только вот шапка удалось раздобыть. И перчатки. Ну, варежки Дед Мороза, видите? Но и муза мне еще тут не совсем улетела праздновать. Еще один такой стишок, когда прочту. На прощание. Ну, не на прощание. Ну да, на прощание в этом году. От имени уже Дед Мороза. Узнаете Дед Мороза? Ну, сегодня праздник, проза неуместна, лишь стихи. Тише, тише, хи-хи-хи, чуть попозже. Сейчас всерьез. Что в мешке я вам принес? Веру, счастье, мечту. Пусть все сбудется. Прочту сейчас, вот елочка зажгись, и зажгется. Избылись все желания тот час, и у всех, и сразу в раз. А, представьте, вот, а вдруг? Лишь счастливые вокруг, лишь улыбки, только смех, даром, счастье для всех. Это сбудется, ты верь, ведь не заперта та дверь в мир волшебный. Сам ты глух, слеп и черст, душою сух. Пробуждайся, хватит спать. Впрочем, время открывать уж шампанское, пора. Так, бокал, ну что, ура, с наступающим. И всем первый тост за МММ. Все, поздравляю всех. С Новым годом, до встречи в новом году. Счастья, успехов. А еще я считаю, что финансовый апокалипсис неизбежен. Это я вам как Дед Мороз говорю. Все, до встречи в новом году. Приятно отметить.